Далее мы посмотрим на зону телевизора. Здесь у нас размещается сам непосредственно большой телевизор, телевизионная тумба и в целом больше ничего. Из самых красивых моментов арт-объектов в этой зоне это потолочная гипсовая розетка. Ее мы специально на заказ привозили из Питера. Далее из таких основных моментов это общее освещение. Здесь у нас с вами есть по периметру трековый свет и также декоративная гипсовая лепнина в углах. В этой зоне у нас есть основной цветовой акцент в виде большого красивого радиусного дивана. Он у нас в эффектном винном цвете.